Видели ли вы когда-нибудь перелетных пеликанов, а гастролирующих морских львов? Приходите в цирк и сможете стать свидетелями удивительного представления. В наш город приехало шоу «Ласта Рика» – экзотика в середине снежной зимы. Пожалуй, главные герои представления – пингвины, как будто сбежавшие из мультика «Мадагаскар». Пузатые пернатые почти не поддаются дрессуре, но их обаяние с лихвой это компенсирует. Каждый выход пингвинов на манеж уникален. Используем их врожденные качества. Они очень хорошо прыгают по камушкам. Вы видели, мы построили им, пожалуйста, тут же мы соорудили им айсберг, так называемый. Они в норке подныривают, будьте любезны, мы и это изобрели. То есть их природные возможности плюс фантазия режиссера наша и труд ежедневный. Шоу «Ласта Рика» – отличный образец классического цирка, по которому все соскучились. Здесь работают специалисты с огромным опытом – артисты цирковых династий Махровских и Аннаевых, которым больше 100 лет. Познакомьтесь, это клоун Май, единственный народный артист России, который до сих пор работает в манеже в свои почти 82. Я очень, к сожалению, давно не был в вашем цирке. Здесь прекрасное освещение, прекрасная звуковая режиссура. Здесь очень много технических новшеств, которые, помимо того, что покажут, что артисты, порадуют зрителя. Главное – это премьера. Приходите, и вы увидите то, чего вы очень давно не видели. По крайней мере, меня. Меня вы очень давно не видели. Нет предела человеческих возможностей и фантазии. Этот тезис подтверждает еще один артист из жарких стран. Кенгуру-боксер носит перчатки не случайно. У животного очень острые когти, а один его удар может нанести тяжелые травмы. Дополняют представление музыкальное и световое оформление. Современные эффекты делают классический цирк еще и актуальным. Ну и, конечно, никуда без артистизма. А зовут его... Очень просто. Филя. Простофиля. Молодец, иди домой. Ой-ой-ой! Жду вас в цирке. Зрителей ждет настоящий парад звезд. Пингви-шоу «Ласта Рика» гостит в городе до 1 марта. Это удачная альтернатива поездке в жаркие страны.